Какого черта ты делаешь? Ты не отвечал на мои звонки. Зачем тебе бита? Я думал, это хищник. Трупак? Нет, живяк. Да, тупень, конечно, трупак. Если они нашли тело, тогда чего они ищут? А теперь на сладкое. Они нашли только ее половину. Пошли. Этот мелкий вредитель мой. Ты подслушиваешь мои телефонные разговоры? Нет. Ну, кроме скучных. А как насчет меня? А ты береги свою мордашку. У тебя в кармане лежит мятная жвачка. Нет там у меня никакой жвачки. Ликантропия. Это что, плохо? О да, жесть. Но только раз в месяц. Раз в месяц? Обычно в полнолуние. Что вы тут делаете? Сейчас я спрячусь, не найдешь. Итак, сосунок, давай выкладывай, где ты берешь дурь? Чего? Где ты берешь дурь? Мама все всегда покупает. Ты вообще знаешь, почему волк воет? А должен? Это сигнал. Когда волк один, он воет, сигнализируя свое местонахождение остальным членам стаи. Короче, если услышишь вой, значит где-то поблизости волк или целая стая. Целая стая волков? Нет, оборотней. Зачем ты тратишь мое время? Думаю, не стоит тебе объяснять. Мама, я не собираюсь с тобой говорить о безопасном сексе. О, боже мой, я имела в виду поддержание полного бака с бензином. А ну-ка верни. Помнишь про охотников? Ее отец один из них. Ее отец? Он стрелял в меня Отец Эллисон? из арбалета. Отец Эллисон? Да, ее отец! Ты же не принимаешь наркотики, да? Прямо сейчас? Прямо сейчас? Погоди-ка, что значит прямо сейчас? Ты что, их принимал? А ты? Что нашел? Где нашел? Как нашел? И да, я принял много адерола. Я тебя не боюсь. Ладно, боюсь. Мы искали ингалятор Скотта. И когда же он его потерял? Той ночью. Той ночью, когда вы искали здесь половину трупа. Да, Той ночью, когда ты сказал мне, что ты один и Скотт дома. да. Нет. Вот черт. Так ты соврал мне. Все зависит от того, что считать ложью. Я считаю, что ложь — это сокрытие правды. А что по-твоему? Неправильное произношение слова «класть». Шел вон. С радостью.